Учения начались с митинга, который прошел возле аэропорта в 9 утра. По сценарию, агрессивная толпа, среди которой находились 5 вооруженных лиц, захватила аэропорт и взяла в заложники около 15 человек. На место происшествия были созваны все силовые структуры Ингушетии. Воздушная гавань была полностью оцеплена в радиусе 500 метров. Все входы и выходы зданий находились под контролем спецслужб. В соседнем здании в VIP-зоне развернулся оперативный штаб, где начали обсуждать дальнейшие действия. Несмотря на то, что захват был только смоделирован, план по освобождению заложников разрабатывался в полной секретности. Для улучшения ситуации к захватчикам были направлены специалисты по переговорам. Граждане, находящиеся в здании аэропорта, с вами говорит представитель МЧС. Какие у вас требования? По сценарию переговоры вести будет помощник полпреда президента России в СК ФО Юрия Чайки, задача которого максимально выманить всю имеющуюся информацию у террористов. Захватчики начали объявлять свои требования. Выпустить всех наших братьев с тюрьмы, всех, вы про кого имеете в виду? всех, кто были заключены под стражу по экстремизму, терроризму. Ага. 5 миллионов долларов, 5 автоматов АК, 2 цинка полных. И самолет нам нужен. Сотрудники ФСБ, оценив ситуацию, приступили к выполнению условий захватчиков, одновременно разрабатывая операцию по освобождению заложников. По истечении указанного времени вместо самолета приземлился вертолет. Захватчики согласились и на такой транспорт, не ожидая, что план может измениться. К аэропорту был подведен автобус для пересадки террористов с деньгами на борт вертолета. Однако в этот момент ситуация резко изменилась. Сотрудники спецподразделения активировали свой план действия. Активная фаза началась возле автобуса. Сотрудники спецподразделения провели успешный штурм, в результате которого все террористы были ликвидированы, а заложники были спасены без единого пострадавшего. Всего в учениях были задействованы около 500 сотрудников разных министерств и ведомств. В таких учениях, и не только учениях, если проводится у нас на территории республики, вводится режим контртеррористической операции, то наши сотрудники привлекаются как непосредственно для тушения пожара, для эвакуации людей и для задач, которые поступают от сотрудников Федеральной службы безопасности и сотрудников МВД, Росгвардии. То есть мы все работаем сообща, и у каждого стоят непосредственно свои задачи, которые они выполняют. В ходе операции стало известно, что одна из машин на парковке аэропорта была заминирована. На место прибыли саперы для проведения необходимых мероприятий по обезвреживанию. В общем, операция была выполнена успешно. Эти учения позволят не только отработать действия сотрудников правоохранительных органов в экстренных ситуациях, но и повысить уровень готовности к реагированию на потенциальные угрозы. Подобные мероприятия необходимо ежегодно проводить, в том числе с учетом складывающихся реалий, а именно то, что происходит сейчас у нас в рамках проведения специальной военной операции по демилитаризации и денацификации Украины. Данные учения позволяют максимально отработать совместные действия по пресечению преступлений террористической направленности. Такие учения способствуют улучшению взаимодействия различных силовых служб. Все эти действия крайне важны для обеспечения безопасности граждан и предотвращения террористических актов. Зелимхан Кулоев, Адам Гулоев, Хасан Евлоев, Магаз 24.